Ну вот Женя приехал в Мичуринское и начал заниматься своей стихией. Что он делает? Нет, это он не в теннис играет, хотя это у нас теннисный корт. Он обеззараживает или убиваешь всяких личинок. Да, Женя? Вот эта яблоня. Вот эта яблоня долгоносиков уничтожает. А эта яблонька недавно пересаженная и очень-очень вкусненькая. Вот. А мы с Дашенькой костерчик делаем. Вот он почикал, вон там яблони у нас. Вон там растут яблоньки. Почикал яблоньки, которые лишние. Мы и не дождались мы, пока они высохнут. Мы решили сейчас костерчик сделать. Шум костра и пение соловьев. Ой, не туда показываю. Ну туда. Вон там где-то соловьи поют. Вот и лимонник зацвел. О, какое кострище-то загорелся. Какой красивый цвет. М? Вот показываю самое натуральное отмывание денег. Вот здесь рос красивый лес. Вдруг ни с того ни с сего лес, этот кусок леса повалили. Типа сделать здесь площадку для сноубордистов. И прямо как бы без всякой подложки, без песку, без всего прямо разровняли, навалили асфальт, накатали. И вот постоянно здесь, если вот вечером, тут горит свет. Вон свет. Сейчас покажу. Вот. Сейчас его нет, но вот стоит столб. И вот на 4 углах вот этой площадки стоят столбы. И вот для чего? Непонятно. А миллионов очень. Даже сколько миллионов сюда угрохали? 85, по-моему. 85 миллионов. Вот на этот вот кусочек. Что значит шучу? Миллионов долларов? Ужас. Ну, я ж тебя спрашиваю серьезно. Ну, в общем, сколько-то очень много миллионов. Понятно, что не 3 рубля. Вот. И для кого это нужно? И никому это не нужно. Вот прямо вот у нас... А кому это нужно? Мы собираемся там платную парковку открыть. Да?
Моя доченька предприниматель, говорит, платную парковку откроем там. Точно, нормально, и никто слова не скажет. Но это ладно, это они будут делать, меня тут не будет. Меня тута не будет.